Всем привет! Сейчас снимаю ролик прямо на ходу. Там подпятник есть такой интересный. И он у меня постоянно скрипит. После того, когда я все там подмазал, все промазал, думал, как лучше. И в багажнике у меня появился звук такой интересно скрипящий такой. О, хороший звук, слышно хорошо. Такой противный, мерзкий, преследующий нас на каждой кочечке. Так, а дело, собственно, в чем? Вот в этом вот подпятнике, вот у него здесь есть, что он здесь трется. И вот эта стружка темная, которая вот сейчас на пальце видно, она и скрипит. И потом я начал замечать, что если стереть здесь обезжирить, и вот тут нам тоже надо убрать. Видите, там подпятник весь черный. Вот из-за этого и звуки такие. Он трется, там пыль вот эта вот металлическая, пыль такая. И постоянно трется. Вот смотрите, если мы сейчас мазанем, вон какая чернота. И вот если это сейчас все максимально возможно стереть, и чернота пропадает, ну, месяца на 2-3. Потом опять появляется. Я потом вам еще один вариант покажу, что я планирую сделать еще. И думаю, что это будет уже надолго. Потому что постоянно так, да, в принципе, не критично. Можно и протереть, если уж так, раз в 2 месяца, а то и 3. Все хорошо вытираем максимально, и скрип пропадет. Все, прокатился подпятник. Сейчас у меня там все без шума, все тихо, спокойно. Когда протер, все там вытер, прокатился, доехал, шума больше нету, не скрипит. Но есть еще одна темка. Я тут с парнишкой списался на Драйве 2 и заказал у него вот такую вот штучку. Она на 3D принтере сделана. И чтобы вот этого больше не было, вот этой вот металлической пыли, стружки, я сейчас ее заменю. Я ссылку на парнишку оставлю. Мало ли кто что-то, можете у него заказать. Сейчас заменим ее. Вкручиваем. Довольно крепко сидит. Хорошо. Но я думаю, сейчас эту тему сделать, то это уже будет надолго. Так, очиститель для стекол тот же самый. Везде меня выручает. Сейчас протрем всю эту грязь. Тут, кстати, пленочка защитная. Что, в принципе, правильно. Гравировочки. Надо поставить гравировочки. Сейчас переставлю гравировочки. И вкручиваем. И второй также. Этот как раз болтик здесь стоял, подтертый он у меня. Уже соцентруется. Затянем. Вот так вот. Все. Есть. Теперь проверяем, как у нас он там вообще закроется, откроется. Цепляет там. Да, трет, тут, смотрите, темная появилась. Здесь, то значит, все у нас там касается. Ну все, надеюсь, проблема будет решена. Единственное, что, может быть, он об болтик также будет телепать. И со временем, может, появится звук. Но хотя здесь площадь-то побольше. И видно, что терлось уже с этой стороны. Натертость.
Ну, посмотрим, время покажет. Вот такой у него вид. Со всех сторон. Ну, один в один, как вот этот родной. И по толщине, по-моему, такой же. Со стороны вроде как смотрится хорошо. Так, ну мой отзыв. Проехал я около 300 километров, из них гравийкой 50 километров. А обычно после гравийки всегда там скрип у меня появлялся. Ну и сейчас результат. Тишина, никто ничего не скрипит, не шумит. Тихо, спокойно в машине. Подпятник, значит, потихоньку, хорошо, радует и работает. Смотрим, слушаем. Все замечательно, тихо, как и должно быть в машине. Так что такой вариант. Вот в общем два варианта, из них что первый, что второй довольно нормальный вариант. И первый нормальный вариант, раз там в два месяца там протирать, да и все, подпятник. Ну и вот как вот этот вариант для меня как-то получше будет, чтобы поставил и забыл. Ладно, все, всем пока. До новых встреч.